Шиагуан Ли. Перн Ганг. Джин Лонг. Суэн Ронг Джи. А также Ванг Си и Цай Хуанг. Ты кто такой? Меня зовут Какашка Дракона. Тот самый легендарный Какашка Дракона? Да. Меня прозвали так после того, как я повстречал легендарного последнего дракона. Я сразился с ним и выжил. Но молчу каким путем. Однако, сейчас не о том. Син-Син-Сян, я помню тебя с детства, когда я чихнул, ты не сказал мне быть здоров. Я искал тебя 20 лет, и сейчас ты умрешь. Нет, ты умрешь. Сейчас я покажу тебе свой кулак ярости. Тогда ты сейчас ощутишь мой удар холодом. Мое кунг-фу лучше твоего. Мое кунг-фу кунг-фу твоего. Нет кунг-фа, кунг-фу моего кунг-фа. Мое кунг-фу кунг-фу твоего кунг-фа. Я победю тебя своим стилем богомола. Узри же и ты мой стиль. Это воробей? Стиль писающего мальчика? Ора, что он показывает? Я не понимаю по-французски. Это петух. Это дятел. Это лягушка. Что это? Это петух. Нет, петух. Не понимаю. Обезьяна? Обезьяна. Пьяная обезьяна. Это пьяная обезьяна.
Шона, что ты делаешь? Ты забыл мои уроки? Нет, мастер, я помню. Тогда чего же ты ждешь? Вставай. Вставай и покажи то, чему я тебя учил. Одержи победу. Покажи свой лучший удар. Это все, на что ты способен.3楼，不是2楼，3楼。我稍微伸伸拳脚，你就滚到边角，回去听看用力，画面就变得很荒凉。文化配对变信仰，反正约定不过奖。我请你清场，请你清赏，长期轻巧，飞颠飞东晃，北方北八晃。谁在随意帮我牵起一把，只闪回头望。他在什么地方，在什么状